Итак, вот наши проемы. Мы завершили монтаж самих поворотных механизмов. Здесь оказалось чуть-чуть посложнее в том плане, что бетонная стена, и пришлось каждую делать за сверловку, дюбель-гвоздь и так далее. Но если бы была деревянная какая-то рамка, либо здесь деревянный брусок, был бы монтаж намного быстрее. Итак, все, вот у нас они смонтированы. Это первый проем, это второй проем. И вот здесь вот у нас получается третий проем. Здесь задумка, вот маленькие дощечки вот здесь, в этой стороне, и маленькие дощечки будут стоять здесь. Все, здесь часть на брус, часть на стену смонтирована. Ну и все, сейчас мы начинаем напилку доски и, соответственно, монтаж уже непосредственно покажем, как они монтируются. Вот раз, вот смотри, вот я погрузил, вот два. Раз, два, три, четыре, пять.